Я недавно такую мысль там прочитал, что э, твой э, самый ярый э, конкурент ⁇ это твой самый лучший друг. Потому что только если будет сильный конкурент, будешь развиваться и ты. Поэтому, э, Понятно, что мы хотим догнать «Динамо». Сейчас мы сравнялись по кубкам. «Шахтер» ставит перед собой самые высокие цели. Также, также, делает и «Динамо». Я думаю, что мы друг друга дополняем и помогаем в таких сложных условиях, которые сейчас сложились в Украине, развиваться. Потому что мы представляем команду и на европейской арене, и в сборной Украины. Поэтому должны друг другу помогать. Как бы, какое бы противостояние между нами не было. Мы уже смотрим на следующий сезон. Как выиграть следующий чемпионат, как выиграть следующий кубок и как показать достойную игру Лиги Чемпионов. Я считаю, что эта команда как раз есть и возраст, и, молодой, и молодые растут, и опыт у старших футболистов, и атмосфера хорошая. Поэтому <coughs> болеем за Реал и за Ювентус, чтобы выиграли чемпионство, и чтобы один из них выиграл Лигу Чемпионов, мы попадаем в первую корзину. Это очень важно за Шахтера, за Украину. Поэтому мы готовы сделать шаг вперед в Лиге Чемпионов. Ну, по перше кілька слів хотілося б сказати, що е, справдилися сподівання Даріо Серне і Ювентус і «Реал» стали чемпіонами, і Шахтар в наступному, е, наступному сезоні Ліги Чемпіонів під час жеребкування буде у першому кошику. Безперечно, що це для України дуже хороший результат. Тому що, ну, знаєте, якби в лізі чемпіонів слабих суперників немає, але суперграндів ми, можливо, і уникнемо. Але про саму гру, де гра? Где, э, той, знаете, вот эта пристрастика была, ее как-то ну, не чувствовалось? Вы были непосредственно на матче. Но даже не пристрастика, а качество. Вот немножко разочаровало качество самого футбола, наполнение самого футбола. Нельзя сказать, что не чувствовалось интриги. Да, она была, она жила вплоть до забитого мяча. Был такой закрытый футбол. «Динамо» больше обороняло, «Шахтер» имел преимущество. Но вот цена ошибки, вот было видно над футболистами. Хотелось бы, чтобы кто-то из команд раньше забил, тогда мы бы увидели уже более открытый футбол. Но как вот, да, при равной игре, вот, если там анализировать, почему там победил Шахтер, да, у Шахтера нашелся такой футболист, как Марлос. Вот у Динамо такого футболиста с такими индивидуальными качествами, чтобы моменты же были у Динамоцев. Марлос забил, а Динамо Но... не нашлось такого футболиста, который бы поставил бы точку. Ну, вот, только Шахтер который... сильнейший. Нет, імена... ну, ну тут именно решает индивидуальное мастерство, оно, оно і решило. Все, все, все продумано, вроде бы все правильно, динамо делало, да, понимали. За счет чего могут ну, не дать сыграть. а за счет чего сами хотіли сыграть. Ну, Вам не зрозуміло? Непонятно. Как, как Судівські моменти, Багато говорилося про судівство. Вам, як от, з поля. Да ну как, я не скажу, что там была какая-то предвзятость. Были спорные моменты, в частности, конечно, тот момент, когда Дарио просто сзади снес Гармаша, но это явная вторая желтая карточка. Ну, футбол... Дарио апеллировал к тому, что и Сидорчук там нарушал правила. Но ну, я думаю, вторая Сидорчуку там не было. А вот явная желтая карточка Дарю, конечно, она была. И судья вот побоялся в этой ситуации взять на себя ответственность, потому что мы прекрасно понимаем, что бы могло быть. Но, тем не менее, счет-то был 0-0, и я думаю, вот это удаление, оно предрешило исход. Пенальти. Исход по Пенальти честный, потому что она моя консультировалась, рука выше плеча, да. Пенальти, вот если С точки зрения футбольника, как говорят, расстояние до мяча, рука увеличила объем, мяч шел створ ворот, пенальти было. Но одно, но человек прыгал спиной. Ну, ну как не, не... Олеже, Олеже, прыгал спиною і Олеже. рука, естественно, состоялась. В в по по, по буке закона нет вопроса. Рука вище да? плеча, це пенальти. Если арбитр не ставит, то це помыл. По Взагалі, да, спиной... я бы не сказал, что была грубая игра. Ну, але в принципі можна було там показати і більше червоних карток. І кадр, коли відмахнувся від Ферейди, і Ферейра, який постелився в підкаті, так само міг би заробити на, ну, ну знаєте, якби набагато більше. Але наскільки воно вплинуло, Едуард Николаевич? Ну, я не думаю. Я думаю, все-таки ну, результат по ігрі і обоюдний і какої я, я не предзятістю. Ви побачили якесь свіже Динамо проти Шахтаря? У мене таке враження, що останнім часом Динамо проти Шахтаря грає от в одному такому, знаєте, от, от в одному стилі, в одному. З одним бажанням, з одними е, амбіціями? чи треба щось міняти? Я вам хочу сказати, що от в першому колі, коли грали, коли е, е, грали і Макаренко грав, і Гусів ще грали за Динамо. Вони створили, вони більше проблем створили, розумієте? Тоді зараз тих футболістів нема. Після цього пф, ну, однаково воно, олеже. Не, ну то, что были свежие, это однозначно. Свежие футболки, трусы, гетры все это было свежее. Но я соглашусь, что не было вариативности. Мы видим, в одном и том же ключе динамовцы проводят встречу с шахтером. Сегодняшний шахтер боится давления. И возрастная группа защиты это в моем понимании, мое мнение. Если оказывать на них давление, то они будут ошибаться. Но динамовцы давление как такового не оказывали. Поэтому они себя спокойно чувствовали, контролировали мяч и давали там проникающие передачи. Ничего поэтому... нового Шахтеру Динамов Шахтерну запропонова, Ударник. Ну, боязнь какая-то. Вот я просто боязнь, боязнь, Вот вы точки зрения. Добре, боязнь. Боязнь. Ну, боязнь ну не, боязнь ну, не может это, Динамо, ну, в принципе, клуб ну, такой бояться. Получается так. Они боялись то, что если будет прессинг высокий, да, ну, то есть давление, как говорит Олег, то появится пространство для вот того, чтобы... вы того, в Динамо. Быстрых. Вы представляете, что вы кого-то боялись от чемпионата Украины? Я тяжело представляю. Я в моем понимании, что команда, я не беру только Киевская Динамо, в своем наличии должна иметь разный набор тактики, вариативности ведения игры. Это просто должно быть. И мне кажется, на сегодняшний день такого нет. То есть не могут применить чего-то другого. Потому что если играть в другой футбол, надо другие усилия, надо другой метраж преодолевать, надо другой объем работы делать. А это Правильно. все... За это, за это и есть, а есть. это все за собой тянет уже и функциональную готовность, и все, что с этим сопряжено. Поэтому вот мое мнение, почему... Динамо пресне. Почему не играют вот в другой футбол? Динамо пресне. И хочу вам сказать, что... Э... Вчора, перед сьогоднішнім поєдинком проти зорі на матчі ветеранських команд збірних України та Грузії, ми зустріли Ігоря Михайловича Суркіса, президента Київського Динамо, який нам, от знаєте, якби дав коментар от, перед грою зорею про те, як будуть розвиватися події далі, і що стосується головного тренера, і взагалі як він бачить перспективи виходу з даної ситуації. 30 травня заканчивается контракт Сергея Рыброва. Я уже новая информация. Смотрите, контракт же еще не еще действует. Рыбров продолжает работать. Обещаю, что до 30 травня э, я приму решение и сообщу футбольной общественности, что будет дальше. Пока я с Рыбровым не встречался, почему встреча после Шахтера она была бы неуместна? должны пройти эмоции у меня, у Реброва. Раньше я делал многие вещи эмоционально. Надо успокоиться. Видите, я спокойный, Спокойно сесть, провести беседу. Куда мы двигаемся, что нас ждет дальше. Получить какие-то уже гарантии. От главного тренера, если это того же Ребро, ну гарантия, что киевская «Динамо» не устраивает место ниже первого и не выиграв ни одного трофея, например. Почему? Потому что Ребро в три года работает в команде. Это определенный период, надо дать какой-то определенный уже отчет о проделанной работе. Мы сядем, переговорим и все примем, я надеюсь, правильное решение.